Во время испытаний японских скоростных поездов в 90-х инженеры столкнулись с неожиданной проблемой. Как только поезд вылетал из тоннеля на большой скорости, раздавался такой хлопок, что местные жители подпрыгивали на месте. Причина — мощная воздушная волна, которая вырывалась наружу при выходе состава. Замедлить поезда нельзя, это значит потерять скорость и потратить больше энергии. И тут в дело вступает птица. Да-да, главный инженер проекта обожал наблюдать за зимородками, птичками, которые умеют нырять в воду почти без всплеска. Почему? Все дело в форме их клюва. Он обтекаемый, заостренный, идеально подходит для проникновения в другую среду. Инженеры взяли пример с природы и изменили форму носа поезда. В 1997 году на рельсы вышел состав серии 500 с носом, как у зимородка. Результат. Хлопок исчез, сопротивление воздуха снизилось, скорость выросла на 15%, а расход энергии на 20% меньше.